Прикоснитесь луком к плите, и вы удивитесь результатом. Если у ваших детей сильный кашель, боль в горле и воспаление, лучшим решением будет положить лук на плиту. Для начала разрежьте луковицу пополам. Затем, удерживая лук вилкой, положите его на плиту и нагревайте до тех пор, пока он не изменит цвет. Лук – отличный союзник в борьбе с респираторными заболеваниями, такими как грипп, бронхит, кашель и простуда. Теперь снимите лук с огня и, сняв его, нанесите на середину немного мази Vicks VapoRub. Она содержит лечебные пары, которые расширяют дыхательные пути и помогают дышать лучше. Приложите лук к горлу, как показано на рисунке. Этот метод широко используется для облегчения боли и уменьшения воспаления. Это поможет смягчить горло и высвободить целебные свойства лука. Лук помогает устранить заложенность носа и смягчить приступы кашля.